привет! С вами я, кошечка Шелти. И сегодня мы будем смотреть мою елку. Первое, что я вам покажу, такие вот шишки, огоньки. Они могут гореть зеленого, синего, красного цвета. Вот сама елка, она прекрасна. Вот, еще меня удивляет вот мишура. Короче, а вот мы решили, что вот эта вот прекрасная девочка будет королевой елки. А вот еще два шара. И у нас, а вы заметили вот такие вот ленточки? Они правда красивые. Это Варя с папой выбрали такой. А вот Варя еще в 4 годика сделала такую елочку. Вам нравится, ребята? А вот такая вот горлица. И вот это Варина горлица, а вот еще мамина горлица. И, кстати, вот мишура желтая. А вот у нас такая еще елочка крутая. Снежинка. Там еще шар такой. Совушка. Такая вот совушка. Еще такой вот шар. И самый крутой шар, клевый, приклевый вот этот. Со снегирем такой клевый, приклевый шар. Смотрите, у нас вот такие вот желтые бусы. Еще есть, где эти бусы? Вот еще красные бусы. И вообще у нас вместо звезды вот такой колбачок. Это если что, мама. Ой, какая мама? Варя придумала. Это реально, ребята, верите? А вот моя любимая. Это киса. А вот еще такая сердечко. Ну, ребята, у нас елка, конечно, крутая. Вот тут подарочки всякие, это не настоящие. А вот еще такая вот. Мяу-мяу. Такая фигурка прикольная. Еще чтобы вот крутилочка вот такая вот. Смотрите, сейчас. Так, не буду ее крутить сейчас. Мяу. Вот такая куколка еще, и это горлица. А вот еще лыжи. Ставьте лайк, кто любит лыжи. А вот еще вот такой шарик с ангелом. А еще есть такой с елочкой. Ребята, а еще я вам покажу оленяшу, которая упала, кажется, с веточки. Вот. Оленяш. Это олень такой, который упал с веточки. Но он не стеклянный. Не бойтесь, он не разбился и не пострадал. Еще что я вам могу сказать, вот этого снегиря сделала Варя. Я не понимаю, что он такой желто-зеленый держит, но потом разберемся. Тут снеговик и лыжница еще. И там еще глиняный шар, который слепила Варя. И вот такая у нас елка. А сейчас я вам покажу будущее елочные игрушки. Вот такая вот конфетка-белочка. Там ее перевернуть тоже. Так, сейчас вот конфетка-белочка. Тут киса и снеговик, а этот браслет спела Варя маме. Это от чупсика упаковка. Зря. А вот Варина котлетка из Мисти Парка. Она ела там. А вот еще елка такая прикольная. А вот еще свеча. Такая. И вот еще я что вам могу показать? Вот такой вот шарф. И, конечно же, Дед Мороз и олень. И всем пока-пока-пока.